Друзья, давайте на этом видео соберем 50 лайков. Счастье геймера секрет. Счастье геймера секрет. Счастье геймера секрет. И, конечно же, в КС его нет. Счастье геймера. Счастье геймера. Счастье геймера лежит. Счастье геймера, счастье геймера, счастье геймера лежит не там, где вы думаете. Илья написал Go Online, вот оно, счастье геймера в онлайне. Нет, неправда, нет, неправда, кто-то тебе сказал, а как же Биошок, а как же метро, а как же Артемушка в метро Last Light? Ну, что же я скажу? Ну, что же я скажу? А послушаю я другого геймера, который заявит, что CS GO тоже онлайн. А я отвечу, что я играю в GTA Online, что ты какую-то чушь мелешь, Илья. Вот, а я отвечу, что счастье геймера лежит не в CS GO. Игр много, а я один. И, конечно, не во все могу сыграть. Счастье геймера, это секрет. Счастье геймера, это просто секрет. Если даже он любит КС-очку, если даже в GTA-шечку играет вне стримов, он все равно не скажет, нет. КС, гоу. Но на самом деле не каждый ее любит. КС, гоу. Это GTA-шечка. Гоу. Нет, GTA-шечка. Счастье геймера лежит на распутье между двумя игрушками. Но тоже скажу я вам, нет. Вы слушаете эти бредни, но ведь смысл в них есть же. Ведь правда. И КС-очку иногда я поигрываю, да. 30 часов набрал и не в стиме. Но как же без часов GTA-шечки, а там их больше 300. Счастье геймера, а как же Биошок, а как же метро, а как же стратежки мои любимые, Realm Rule, Total War, я застрял в дереве, Данилушка, помоги, толкни меня, пожалуйста, в бок. Счастье геймера, Life is Strange, кто-то сказал там в чате. Нет, не играл я в нее, давай толкни меня, Данилушка, толкни. Счастье геймера, все-таки лежит в онлайне, нет в сюжетке. Счастье геймера, если любит, скажет все равно нет. Счастье геймера, Женя поворот пропустил, да.
Счастье геймера, счастье геймера. У каждого любимая игра, а значит это счастье где-то лежит там. Счастье геймера, счастье геймера. Ура, меня увидели, да. Женя, куда ты? Да хорош, счастье геймера. Счастье геймера, счастье геймера, счастье геймера. Не буцай меня, пожалуйста. И GTA-шечку я сейчас играю. Я играю в GTA-шечку. Вот оно, где счастье геймера. Счастье геймера. Сейчас голос ядет. Но я играю в GTA-шечку и просто не могу насладиться ею. GTA-шечка. Счастье геймера. Счастье геймера. Счастье геймера. Запомните, она не в CSGO.